ошибка, которая просто выводит меня из себя. Вы покупаете квартиру в хорошем ЖК и запихиваете в нее самую дешевую мебель, ну типа и так сдастся. Ну да, сдадите вы ее, только за копейки. Вот эта студия сдавалась за 60 тысяч рублей в месяц. Пустое помещение со стрёмным ремонтом, вы бы сюда заехали? А ведь можно было сделать из нее евро-двушку, поменять мебель, из туалета, как в общаге, сделать стильную уборную. Добавить декора и, вложив всего 1 700 000, сдавать эту квартиру уже за 130 тысяч рублей вместо 60. Пишите в комментариях слово «аренда», и я вышлю вам гайд, с которым вы любую квартиру сдадите минимум в 1,5 раза дороже.